Эмин, спасибо большое, что с нами на связи. Я понимаю, из Берлина. Мы понимаем, что там что иногда забывается, особенно на фоне таких всяких важных больших событий. Мы здесь, особенно в Украине, помним о своих бедах и своих проблемах, но понимаем, немножко упустили из вида тоже то, же, что, что происходит в Азербайджане, в частности, ну весь прошлый год как бы закручивались гайки, иначе это не назовешь. Мы можем сказать, что да, хотите же было, не прикосновенным таким человеком в некоторой степени расскажи, что происходит, насколько все серьезно, что ну какова ситуация? Спасибо большое за приглашение. Ну что происходит? В Азербайджане происходит очень серьезное закручивание гаек, то есть Азербайджан движется от серого авторитарного режима в сторону еще более серого тоталитарного режима. То есть, я думаю, мы где-то на полпути. И, к сожалению, жертвами становятся самые лучшие представители азербайджанского гражданского общества, правозащитники, самые ведущие журналисты, самые независимые журналисты, такие как Хадиджа, которая не боялась проводить самые, самые острые расследования, которые касались непосредственно президента Ильхам Алиева, его жены Мехриман Алиевой и их дочерей, которые, в принципе, раскрывали то, что Ильхам Алиев и его семья, они стоят за многими очень как бы, прибыльными бизнесами в Азербайджане но это очень, как бы, пытались очень серьезно скрывать. Но Хадиджи все это скрывала в серии своих, значит, расследований журналистских. И поэтому она сегодня в тюрьме, но она не одна в тюрьме. Сегодня в Азербайджане более 100 политических заключенных. То есть, если посчитать на, как бы, в соотношении населения, то в Азербайджане на сегодняшний день больше политических заключенных, чем даже в России, в Белоруссии. Но Азербайджан, как вот ты правильно заметила, недостаточно интересная страна, чтобы кто-то ей занимался, потому что как бы трагедия, она недостаточно глубокая. То есть на фоне того, что происходит у вас в Украине, что происходит, скажем, там, на Ближнем Востоке, в Сирии, в Ираке, что даже вот происходит в России, масштабы этого и, возможно, как это может повлиять вообще на ситуацию во всем мире. То есть Ильхам Алиев, он, в принципе, да, создал такую ситуацию, что все пытаются как-то промолчать. Никто не хочет говорить об проблемах с правами человека, с свободой медиа в Азербайджане. И здесь мне вспоминается... Такой кусок истории. Гавелл в свое время, у него очень близкий друг, его посадили в тюрьму. Он был редактором одного культурного журнала тогда в Чехословакии в 70-80-е. И его посадили в камеру, где значит, у него были коллеги, которые там, значит, они курили. У этого у него друга, у него была астма, ему нельзя было там находиться, но его, значит, не хотели пересадить в другую камеру обращения в администрацию никакой пользы не имели. Тогда Гавел обратился к одному редактору одного американского издания и попросил его написать об этом своем друге, который сидит в тюрьме, у которого вот такая ситуация, чтобы, может быть, международное какое-то внимание было, и тогда бы его, может быть, перевели бы в другую камеру для некурящих. Но редактор американского издания тогда ответил Гавалу, сказал, что вы знаете, извините, но история недостаточно интересная для нас. То есть то, что он задыхается, это недостаточно интересно. Но позвоните, когда он умрет. И теперь вот, Азербайджан немножко вот в похожей ситуации. То есть я помню, каждый раз, когда я иду на форумы, где независимые журналисты из разных стран приходит, обсуждает э, свои проблемы, то есть из Мексики, из Пакистана, там в год убивают 80 журналистов, 100 журналистов, там происходит невероятная история. Я прекрасно знаю ситуацию в Украине, через что сейчас вы сами проходите, да. Э, и на фоне всего этого, конечно, Алиев выглядит очень приличным диктатором, который посадил э, более 100 политических заключенных который сейчас очень культурно закрывает радио «Свободу». Он уже закрыл. То есть сегодня на сегодняшний день в Азербайджане ни Мейдан ТВ, ни Радио «Свобода», никакая другая организация, которая как-то финансируется, скажем, какими-то грантами из Европы или из США, они все считаются как бы вне закона. И это вот процесс уже привел к тому, что в Азербайджане если есть какие-то независимые голоса, то это сплошной андеграунд, это можно сказать, я бы не сказал, что у нас есть медиа или какие-то политические партии, движения, то есть у нас в целом сегодня ситуация такая, что у нас просто диссидентское движение, неважно, ты политический деятель, ты журналист, ты активист, ты правозащитник, ты фактически сегодня диссидент, потому что любое слово, любая мысль, которая не соответствует э, той э, генеральной линии, э, которая вырабатывается правительством, считается уже преступлением. И сегодня э, журналистика в том смысле и в том качестве, которое вы это имеете в Киеве, в Украине, в Азербайджане считается просто криминалом. Э, недавно а, я даже... А да. Что угрожает Хатиджи сейчас, э, если мы говорим конкретно о ней? А Хадиджи угрожает несколько лет в тюрьме, то есть от трех до семи лет на сегодняшний день. То есть наше правительство и наши госорганы, они очень известны тем, что они не обязательно, скажем, то есть официально Хадиджи не сидит в тюрьме и не ведется расследование, потому что она расследовала какие-то бизнесы семьи Оливых и раскрывала какие-то секреты их семейные бизнес тайны официально они придумали какую-то абсурдную историю что значит бывший бойфренд Хадиджи он был доведен Хадиджи до как бы Самоубийство, то есть, он пытался совершить самоубийство из-за того, что ходить же его довела до этого. Но это абсурд, конечно, то есть, я даже не хочу обсуждать детали этого, потому что правительство, зная, что мы живем в консервативном обществе, мусульманском обществе, хотя Азербайджан, я бы сказал, одна из самых секулярных стран, если мы говорим вообще об исламском мире и традиции азербайджанской журналистики. Я знаю, что сегодня очень обсуждается то, что происходило в Париже. То есть, в принципе, в начале 20 века в Баку, в Азербайджане, в Тбилиси тогда значит, очень был распространен журнал «Мола Насрятин». Недавно «Нью-Йорк Таймс» тоже об этом написал. То есть, сто лет назад то, что делал журнал Шерли Абдо делали азербайджанские журналисты э, в ситуации, когда, я думаю, даже что-то писать о религии было большим риском э, для жизни, не только э, что-то там рисовать о Пророке. И, э, и эти традиции они сегодня тоже в Азербайджане живы, но правительство э, сегодня вот пытается через всякие абсурдные истории, вот, как с Хадиджи и с другим, например, я тоже сам сидел в тюрьме, они тогда решили посадить нас, они просто придумали, пришли в ресторан, двое, значит, спортсменов избили нас и нас посадили как хулиганов. А, а, Мин, то, а нам, садить... нам а, очень э еще, э знаешь, что интересно на самом деле, вот, э если... Мы, вот, иногда можно, конечно же, не то чтобы поспорить, но все-таки отделить человеческие судьбы от геополитики, потому что несмотря на то, что какой-то какой расклад где-то есть, какие-то договоренности, есть конкретные люди, которые страдают, которые в заключении, не знаю, чьей жизни угрожают. В то же время, параллельно с этим... Интересно понять, какую позицию занимает Ильхам Алиев и э, азербайджанское правительство вот в украинско-российском э, конфликте, потому что мы знаем, что э, Кремль всячески давит очень сильно на Армению страну, у которой с Азербайджаном не один год очень непростые отношения. Э, по сути, там у Армении тоже как бы там ни говорилось непростая ситуация, страна там имеет очень мало ресурсов, а фактически там проблемы с Азербайджаном, с турцией со всеми в регионе и они очень зависимы и конечно же кремль на этом играет в то же время ильхам алиев остается человеком которого из-за того что в азербайджане большие запасы нефти с ним как бы пытаются и там работает я так понимаю british petroleum одна компания вот там что то есть сейчас говорят что тони Блэр частым может быть гостем бывший британский премьер в то же время например когда говорится там о каких-то там не знаю нефтепро там, Набука, Джихан, которые бы проходили через Азербайджан, говорится о том, что ну, все равно это лучше, чтобы избежать э, в зависимости от именно Газпрома. То есть какой, как, как, какой сейчас настрой? Притом, я так понимаю, что Алиев тоже быть, не, не хочет быть марионеткой Кремля все-таки, имея для этого какую-то возможность благодаря финансам. Вы знаете, в Азербайджане 3 декабря значит, государственное информационное агентство «Азертач» опубликовало такой, я бы сказал, антиамериканский и антиевропейский манифест. Это, автором этого манифеста, 60-страничного манифеста, был Рамиз Мехти, глава президентской администрации. То есть некоторые аналитики считают, что он Второй, если вообще не первый, самый сильный как бы, человек, который реально влияет на то, какие решения принимаются политически в Азербайджане. И в этом своем манифесте однозначно он обозначил, что, в принципе, Соединенные Штаты европейские государства пытаются через сеть э, всяких этих негосударственных организаций совершить государственный переворот в Азербайджане. Э, и я думаю, что они очень сильно в это верят. Я думаю, что они очень сильно обеспокоены этим. Э, несмотря на то, что э, Алиев тратит очень большие деньги на это называется managing foreign influence, то есть они очень много денег тратят на то, чтобы лоббировать свои интересы, например, в Совете Европы. Вы знаете абсурдную ситуацию, что Азербайджан как диктатура, то есть был председателем Совета Европы вот шесть месяцев в этом году, в ноябре это закончилось, то есть в прошлом году, извиняюсь. Фонд Гейдара Алиева, которым руководит жена, президента, она финансирует реставрацию церкви в Страсбурге, катакомб каких-то древних в Риме. То есть они пытаются всеми правдами и неправдами влиять. То есть доходит до таких абсурдных ситуаций, что у Алиева есть такая болезнь, он хочет, чтобы памятник его отца стоял во всех столицах мира и они инвестируют значит, в ремонт парков центральных при условии, что они могут там поставить памятник Гейдаралива. И в Мексику в прошлом году, пару лет назад, был такой, значит, была, была такая история. Они значит, инвестировали 5 миллионов в реставрацию парка и, и туда значит, поставили памятник Гейдаралива, бывшего члена Центрального комитета КПСС и бывшего генерала КГБ, то есть отца Гидоралива. И этот памятник в этом Центральном парке Мексика был рядом с памятником значит, Линкольна и Мартина Лютера Кинга, или Ганди, извиняюсь, Ганди. То есть это было настолько абсурдно, и когда азербайджанские журналисты, активисты написали своим коллегам в Мексике, в Мексике поднялась целая волна, потому что они почувствовали, что это очень унизительно. И они заставили своей властью убрать памятник Гейдара Алиева. И в этом процессе посол Азербайджана в Мексике угрожал мексиканскому правительству и мэру не инвестировать в мексиканскую экономику в следующем году. Из-за этого 4 миллиарда долларов, которые они собирались якобы инвестировать, но, конечно, такое публичное унижение мексиканское правительство и мире не могли бы взять на себя, и поэтому они решили убрать этот памятник. Но, к сожалению, во многих других странах вот Алиев таким образом пытается покупать политиков. Есть очень известный репорт, называется Cover Diplomacy Report. Это уже стало таким э, очень известным выражением икорная, э, икорная дипломатия. То есть то, как Алиев, но там это и, и, икра, это символ, на самом деле идет очень серьезный подкуп европейских, американских политиков. Создается миф о том, что там Азербайджан чуть ли не обеспечивает альтернативный значит, выход к альтернативным ресурсам для Европы или для Запада. Но это все миф, который Алиев А какие отношения в... у Алиева с Путиным? С Путиным, вы знаете, я, я думаю, что Почему я начал с этого манифеста антиевропейского, антиамериканского? Дело в том, что Ильхам Алиев отошел от основных принципов внешней политики, которую проводил его отец. То есть Гейдар Алиев, он был очень опытный политик, очень авторитарный, очень жестокий, но он сумел как-то использовать эти ну, смутные для России тогда годы, годы неопределенности, неясности, чтобы как бы сменить немножко вектор развития Азербайджана в сторону, в сторону, Запада, начались подписывать нефтяные контракты и так далее. Но Ильхам Алиев на сегодняшний день, то, что он делает и то, что делает его администрация, эти же самые люди не позволяли себе тогда никак, ничего такого, они не могли себе позволить в 90-е годы и даже до того, как Ильхам Алиб пришел к власти. Ильхам Алиб пришел к власти в 2003 году. Это была первая династия на территории, я бы сказал, монархия на территории бывшего Советского Союза. И на сегодняшний день отношения с Западом улучшаются, отношения с Кремлем улучшаются. Не видеть этого невозможно. То есть элементарный, я вам скажу один пример. Жириновский, то есть человек, который открыто... Это есть в Ютьюбе, вы все можете это найти. Говорил, что надо бомбить Баку, что азербайджанцы это бараны, что Али управляет баранами. Он очень негативно отзывался об азербайджанцах, о том, что азербайджанского государства никогда не было и так далее. То есть этот человек, который в принципе по факту был персоном Нограда в Азербайджане, его в прошлом году Алив принял сам лично в Баку и вел с ним. То есть это выглядело очень унизительно. Я думаю, что на политическом языке это было как бы ломление Ильхама Алиева Путина. Потому что когда ты принимаешь. На политическом языке, это означало, что какое-то своего рода политическое унижение. И в социальных сетях тогда это очень бурно в Азербайджане обсуждалось потому что Жириновский это однозначно одиозная фигура для всех азербайджанцев, вне зависимости от их политических взглядов и даже тех, кто позитивно относится к России, то есть даже для них Жириновский это как бы очень негативная фигура. И я думаю, что это то, что мы видим сегодня значит, в русских медиах, то есть пытаются представить, Жириновский вдруг изменил свой тон, начал говорить о том, что Азербайджан это очень важная страна, азербайджанцы это очень прекрасные люди, значит, с очень прекрасной культурой, начали обсуждать и муссировать этот вопрос, значит, присоединения Азербайджана к Евразийскому союзу, к таможенному союзу. И я думаю, что то, что сегодня происходит, абсолютно уничтожаются все люди, все группы, все организации в Азербайджане, которые имеют своей, скажем так, агенде, европейскую направленность, то есть смотрят на интеграцию в Евросоюз, в НАТО. То есть все эти люди, все эти организации, сингтанки, правозащитные организации, они сегодня в Азербайджане уничтожаются. Это очень плана, как бы, планированная, очень такая последовательная политика. Я думаю, что это как бы один еще шаг на пути сближения Алиева с Кремлем. Это происходит... И я думаю, что в ближайшее время мы можем увидеть как бы оформление этих отношений как бы в Союз в Евразийский или в таможенный Союз. Но я думаю, что то, что может очень сильно изменить ситуацию, это очень серьезное падение цен на нефть, потому что тогда, когда это, значит, это все притворялось, и недавно это все тоже продолжает притворяться, когда это все, вся политика осуществлялась, цены на нефть были высокие. Но последняя ситуация, которая, вот то, что происходит в России, в Москве, бешеная инфляция, падение цен, то есть они уже упали ниже 50 долларов, падение продолжается, никто не знает, сколько это будет длиться. То есть все эти мифы про стабильность э, оливского режима, про большие запасы нефти, я думаю, что они очень сильно преувеличены. То есть они были имели бы место, если мы говорили бы о стабильном, там я не знаю, э, ценовой, нефтяной ценовой, ценовой, как бы, стабильных ценах на нефть, которые были бы в районе 80-90, там, 100 долларов. Но ситуация сейчас очень стремительно меняется. Россия очень сильно и стремительно ослабевает. Мы ну, будем следить, да, будем тогда следить. Да, то Хорошо, очень тогда... Серьезно, очень, очень может серьезно обломать и переломать все эти мифы, которые Алив подстроил э, в Умах э, и в Азербайджане, и, э, скажем так, международной общественности э, касательно своей, э, скажем так, чуть ли бессмертности. Потому спасибо, что... да, спасибо большое.